Ребята, всем привет! Итак, мы находимся на фестивале, который организовал Дима Чарыков в честь своего дня рождения. Ну, будет завтра день рождения. Вот, а сегодня мы приехали, привезли сюда баню. Далее там шатры, будут практики йоги, медитации, постоянно какие-то приготовления, будет там холотропное дыхание, будет куча всяких разных движух. Здесь вот у нас речка классная, чистая и ледяная вода. После бани мы будем выходить и купаться в этой речке. Короче, будет очень крутая движуха. Вот, а мы погнали, посмотрим вообще, что тут происходит. На фестивале, помимо бани и йоги, также представлены практики холотропного дыхания, тренажер правилом, вегетарианская еда, приготовленная на костре, травы от бабы-яги, фейс-арт, самовар. По ночам посиделки у костра, дискотека, фаер-шоу. Также было много детей, они резвились и играли. Ну а если тебе интересно наше путешествие и приключения, подпишись на канал, поставь лайк и путешествуем дальше.